Темно, і Дінка тут. Доброго ранку. Що це все темніє? Чи тут темніє, розцвітає позже поле. Коротше, йдемо Ярика і поїдемо. Ну, короче, по точкам подивимось. Не знаю в полі, чи влізеш, чи не влізеш, чи калюжа, чи не калюжа. Зі мною все гаразд. Я пропав на один день. Полтаве рванули трубы, как всегда. Как всегда на выходные. И пришлось выходить. Пришлось выходить и работать. я вам обязательно расскажу про все эти дела интереснее И про всякие приколы на работе. Но то колись, когда кончится вина. Сейчас мы едем, едем на Кубдинка. Ну только не вы, ну не начинай, задрала. Что за привычка такая дурная? Понимаешь, можно просто сидеть, что тебе не так? В тепле, в добре, сидишь. В общем, и вот такой видос после работы. Хоп. Чопик, еще не сдох. Так, ну что, выпьем за полтавский мережи, который сегодня героично рятувал, вызвали на работу. Варить людям отопление. Но Боюсь, что мы не успеем с этой дыркой залатывать. В общем, такие тонущие корабли, как кажут. Давайте, бахнем. Сегодня трошки на рыбку заработал. Наверное, если вообще что дадуть. дадут. Хм. В последнее время только урезают. Как ни странно. Будьмо. Ой, рыбка. Добра. Прям тает. А ще, эксперимент проблю. Сейчас здесь уже, наверное, неделя примерно. Так я фонаря купил, и це, вот это, это я им, им свечу. Все. И в таком режиме он уже делает неделю без подзарядки. Сейчас выключим. Видите, бачите, зелена. Вот зелена, это значит, что его заряжать еще не надо. Он типа еще даже не разрядился. Ну, даже я не знаю, насколько он там не разрядился. Но, тем не менее, уже неделю я его не заряжаю. И он пока, мне интересно, когда будет красненькая уже кнопочка что его треба заряжать. И то он еще будет светить. Вот. В таком вот ну, режиме. Это можно, конечно, больше. чем больше. Или вот такой. О, Интересно, как камера реагирует на цей красный. Прикольно. Сначала трошки непривычно. А потом глаза привыкают, за все фигни красные, и ты ходишь, как начи, бачишь хорошо. Можно и копать, сознаю, и на природе, я уверен. Нормальная тема. О. Вот о, такая работа. Что хочется потом бахнуть. Я вам честно. Так, Динка, ну дай поснимать. Ну, зараза ты такая, блин. Я тебя сейчас не выпущу по-любому. Заколебала, блин. Ну, короче, все. Встретимся, окажут, на поле. Спершу снимаю, далее фотографовать. Короче, летаем. Никак не найдем места то покопано, то какой-то дастер залетел с копорями. Газуем. Туман, хана. фига не видно. Здесь там хатки. Это такие. Короче, мне так нема царских. Я пуговки там всякой хрени куча. И это что интересное. Как по мне, это половинка от ливневочки для пуль. Если там круглая внутри, Такая прикольная штука. Не часто, знаешь, так. Ходим пока так уныло. Туман. Такая. Вчера был день классный. Украли у меня его. Паразиты. Сегодня таке, Не очень. Бегаем, бегаем. И что-то там есть. Копиюха. Первый царек. Хоть что-то. То я думал, вообще, да не какой-то дивный. Такие кочки неудобные. Ходишь, оно... Катуху надо задирать постоянно. Бо, бьется об всю землю сыру. Пыщить. Вот. И так как-то, не знаю, мне эти деусы вот не нравятся, как они работают на пахоте. Ой. Постоянно недовольные, Не знаю. А в воде гарно. В воде пойдет. И вообще уже в воду хочется. Здесь надо оселиться так, чтобы можно круглый год было нырять. А то было бы счастье. Но пока негде. Что такое? Так, и кто это у нас? Да не, вроде как должно быть оно. Похоже на Схоже на оно. Да, мы уже пробуем там где-то под чернотой. Но там... Там тебе только в ломбарде расскажут. Уделка умеешь, как учить этот? А? уделкой узнавать. Не, не. Научу. Веса есть эти? А, ты имею в виду по этому, по весу, по удельному. Да. Да, конечно. Ну, поздравляем. Все. Ох. Кольцо, кольцо потом отдадим. Да. Я рыжика так еще в поле не находил. Так что, вот это кофейня. Так что рыжик я. Мож ну, да. А может и не вин, да. да. Может и не вин. Та да, не, вин полили, по-любому. У меня латунь будет, блин, чернее. Ну, ну чер да, по рокис, будет, по Ну, витаю. Так что сегодня уже клуб сдался. Ну, конечно. У кого-то. <с pour с örCloud> а кого-то советские монетки. Советов хватает. Ну ничего, сейчас еще будем крутиться. Сейчас еще найдем. Да еще <GE1> друга должно быть. Pakai. А, и, и, и кость, кость от пальца. Что-то такое, А, да, Медненько, не золото. Нам золото на речке везет. Тут вряд ли. Шанс, конечно, есть. Как бачите, великий. Но что-то не идет. Рыжая на поле. Уводи, да. Уводи, идет. Ждем. Потепление, я кажется. Солнце уже наиск. Так, что здесь тут булькало? А вот так, да? Классно выглядит. Прям как монетка. Да. Yeah. Вот таких монеток сегодня много. Вот это такая. Ну ничего, что ты сделаешь? Будем шукать. На цей раз сначала выкопал, а потом включал телефон. <laughs> Бо что-то шайбы нам дает. Короче, какая монета. Дома по моим, тогда побачим. Вот такая хреновая перепашка. Дуже торчить под солнух и потому ходить так но все равно лучше чем не было перепашки мы если честно думали тут походили тут с утра залетели на дастеры трое и, и мы сюда не поехали бараны а лучше бы мы поехали бо они покрутились хреново ходить и уехали ну так хотя если бы не уехали хрен бы кольцо золотое нашли Ну не я конечно но нашли бы Такий кругляшок по ідеї царський Єдинка шельма, ох балована. не буду брати на себе. То під дорогу то під машину то ще кудись лізе ну не туди, туди куди треба Так, знахидки, не мои, но очень жирные. Так, одна. Копейка серебром 44. -го. Еще царик, еще царик. Большой царик. Это Николашка. лысенький, Может, что-то вылезет, кто его знает. Еще царик. Так, так, крестики. Блин, какой-то цвет у нее, как-будто оловянистая бронза, да, такая? Да нет, за ТР да. да, типа деньги похожи. только такая от, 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 отполированная, прикольно. Да. Так, ну и советики, ну и жирненькое колечко. А вот расскажи, сколько ты лет копаешь? Это примерно. Надо считать, надо считать богато лежит. Ну, это сколько это примерно? 30, 30. С какого года, ладно, охренеть. Примерно. Десятый, наверное, был. Или десятый, или одиннадцатый. Десятого года, вот. И сколько ты уже золота на поле видел? А на поле, вот, высоко. Вот, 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 вот сколько лет вот, надо, сколько надо лет. до первого золота. И мне, и мне еще лет 10 примерно до полевого золота копать железо. Вот, вот такие у нас сегодня. Ну да, не отдаются. А ты его почистил, да, уже? Оно что-то похожее, не похоже? Да не, воно. Может просто самодельная. может даже где-то быть это. Вот тут он какой-то ударчик, может даже пробок это. Во-первых могла затереться, во-вторых могла быть даже лазерная, это могли даже до ярки потерять, когда-то вместе с транспортером совсем уйти. Нет, ты его проверь и, и тогда узнаешь точно. Фиг, честно не могу сказать. Я тебе могу способы назвать, как проверить. А так, вот, вот такой жирный выхлоп. По чермету вот так вот, килограммчиков, ну, до пяти, до пяти. Таких делов много, вроде как не пляж. В общем, из цикавого. О, замок железный. Может, помою, вдруг тут какие-то, может быть, медные вставочки. Где -то такая хрень? Только материал я не пойму. Я сначала думал бронза, но якесь воно беленькая. Ну, вряд ли срыбный, да? <соценно> по моим, по моим. Тут, тут, железяки какие-то кусок. Фина, техники какая-то Так, железяки такие, чисто, что, дуже орали по А скики в земли там, это вообще хана. Немерено. Вообще мало торчить, потому что обычно на поселухе вон это вот так вот везде. Ну, время не прошло. Вот пройдя зима, и они повылазят, будут торчать, отличаться от грунта, и их хорошо собирать будет вообще, сверху будут. лежать. Вот таке. Ну, бахнем за рыбку и за рыжик. Рыбка, интересная история. С работы еду, в заехал, там посреди магазин. Кажу, килька, там, Он, есть килька какая-то там, жменьку. есть, кажу, вот тут, вот, сцена, так, 230 гривен. Я кажу, ви що? Це що? Молодий лосось чи що? Рядом мясо лежить. Можна купить хороший кілограмчик. І, і це побито, блин, як войну пройшла. Кажу, та не, я кажу, похожу. Он пішов, там есть пивний девки. І то заходиш туди, як зачем-то другим виходиш в руках щось вообще не то, що хотів. Ну коротше, в итоге мені рибки подогнали. По-моєму, 180 гривень кілограмм. такая рыбка. Но ну, это же другая совсем рыбка. Так, давайте бахнем. За то, что рыжик оказался рыжиком. Честно. Мне хочется, чтобы был рыжик. Ну, похожий на рыжик. Чуть-чуть меня смущает вес. Легковастый такой. Вроде ну, грамма 4 должен быть. Не меньше такое кольцо кольце. Мужское здоровое кольцо. Ну, подавимся. Я думаю, что рыжик. Все, давайте. О, я потом расскажу, какие есть способы проверки на золото, чины не золото. Но потом. Так, ну что, итоги. Заголбасим. А, сегодня интересный день. Потому что рыжики не каждый год, а то и десятилетие. Вот людина ходила с 2010 -го года, а означает 15 лет и только первый как бы рыжик на поле. Не знаю, сколько он там находит, где-то еще, может пляжи, ну, еще познакомимся, я кажу, ближе и узнаем. В общем, нормально походили, поле дивное, потому что мокрое и металлоискатели, шоу шо, шо вин... Ярик каже, ну, дивно робота. Що я так от, не пойми, вроді і глибину глубину бачу, глубоко, вроде, а в основному по поверхах, по верхах, по верхах, непонятно, короче. може, ну, мокрий ґрунт і железо одновременно, і воно дивно, дивно на все реагує. Так, ми сьогодні знайшли небагато тому що теж зранку, ну, якщо б ми одразу на цю поселуху на последнюю залезли, в общем, то может и больше. Но, ну, это была судьба, я вам честно скажу. скажу, мы заехали так с трассы и пошли в другую сторону, там в одном месте проверить. Там вроде скифаки должны были быть. И туда-сюда, пока там побродили, может, часик, и только уже подходим до машины, только раз так даст рыбилый и туда в тропинку эту ныряя, куда мы собирались ехать. А тропинка односторонняя, то есть назад и там даже развернуться важко будет. Я розумію, що це тільки можуть копарі туди попереду, тому що ніхто ну, більше туди не поїде. І машинка встановлюється, і чоловіка три друг і побігли бігати. І думаю, блин. Треба було трохи раніше, або просто туди їх. І поїхали на другу посілуху, де бул, був рижик. От так. Що то воно є там. Де то? -та. В общем, що я, що я знайшов? Що Ярик, ви бачили? Нормально. покопался. Ну, ему фартило. Сегодня, сегодня, его день. Базару нема. Все. Мы сегодня нашли, нашли, нашли. Переходим в макро. Что тут, что тут шарится, правильно? А вообще, нашли мы кучу шиферных гвоздей. А, стоп, блин, сейчас. Три секунды. Железяки на батарее лежать, сохнуть. А это, ребята, вот я не помню, десь тут есть какой-из гвоздик, який вот так вот и был, короче, найденный. Ну типа, вот почему вин шиферный? <laughs> я его реально вот так и нашел, просто как мы разсоединил, блин. Ну и шифер правда какие-то такий тонкий и плоский. Я фи знаю. может какие-то облицовочный хата обкладывал не крыша, а где-то хата прямо обкладывалась, я не знаю, короче. Так, и... Ну, давайте по железякам. Они великие, макро нефиг, замочек, ничего тут не выявилось такого медного какого-то. Ну, такие. Может, и царский период, я думаю, переходный, не туды, не сюды. Потом вся шляпа вожуча. И... Я не знаю, с чего. С чего? Сейчас мы пилить Ага, латунька, хлопцы, латунька. Ну, вот это уже жир, уже хорошо. Так, насчет рыжики, по своему опыту, есть несколько методов определения. Ружье на ружье. Йод, капает йод, должен остаться ожог. На золоте остается ожог. Но, если жирная позолота, а там и нема, потому что кольцо покоцаны местами, и нема, ну, было, было бы или медь, или латунь на чем-то, была бы разница в цвете, серьезно. Вот. И останется ожог на золоте. Вот. Я как проба, непонятно, ну, в ломбарде можно было сходить, ну, вы придете и скажете, ну, просто так они определять не будут вам пробу. То есть, если вы хотите сдавать, они кидают на веса и кажут, так, если это... Це... Пробы нема. значит это уже не 583, а просто 500, это первое, что они делают, уменьшают пробу, потому что даже если там будет 583, они не, ну, не будут вас покупать по этой пробе. Вот. И плюс, они кидают на веса и говорят, вот такая будет сумма, устраивает, если устраивает, тогда они начинают процесс проверки реагентом, вот это же там на, на камне делают, потом уделкой проверяют, и, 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 тади вам только гроши. Ну, короче, или за бабки, может быть, проверят. Ну, то такое. Вот, и один из методов это удельный вес. Берете его на веса, хорошие электронные, ювелирные, сухой обязательно, персточочек. Потом через лесочку тоненькую в теплую воду, в рюмку тоже в ноль веса опускаете, Вес. И, по-моему, делите это все. И получается удельный вес. И золото там должно быть 12 с чем-то хотя бы. Уделка начинается 300-я там какая-то там проба. Или даже, может, там 500-я каштановая. Ну, что-то такое, насколько я помню. Это такие методы домашнего определения. Вот. Все. Переходим теперь в макро. Так. Мы нашли кучу жбони. Шиферные гвозди. Вот так они выглядят. Потом вот такая алюминька. LBW 1939. Я думаю, що там може від фляги, или хто знає, чого оплавлена така алюминка. Осталось взагалі дуже багато гільз. Пулик, шмулік і, видимо, війна там хорошо пройшла. Так, потім вот така от шляпа. Я не знаю, що воно таке. Ну, воно вот таке. З железом совмещене, видать, припаянное, і таке, як ну, заглушене. Впервые її встречаю. Так, всякі подковки. подковки вот такие. Далее, далее, далее. Вот такая какая-то шляпка. Толстенькая такая. Непонятно. Потом, потом наперсточек. Такие непоганые, толстенькие. Дело в том, что такие бы нагреть и можно выровнять. Может даже и был бы непоганый. Вот моя монетка та, что вот такая вот она. Я думал по цвету, ну блин, вообще ребро, все, все четенько. Ну только только не, не монетка. Потом вот такая какая шляпка. Непонятно. Шуруп радянский. И он латунный. Понятно. Потому крючок. Так далее. Вот такая вот заклепка. Какая-то зелена вся. Может древняя. Может даже что-то там необычное. Кто знает, что оно было. такие, По-любому их, да? Так, вот это что-то провалено с таким этим. Кто знает. Так, пугичка с надписями без ушка. Вот такая шляпка. Канинка, скорее всего. Пугичка немецкая. Не знаю. Может быть и год, а может и не быть. Так, потом вот такая шляпа. Я знаю, что эта шляпа означает, что это кусок пряги. Возможно, какая-то студенческая небольшая такая пряжечка. Бо на большую не тянет. Потом вот -то. Ну, тоже похоже на прягу, только лопнувшую. Ну, что-то оно до кожи проклепывалась. Хрен поймешь. Непонятно, но тоже интересно. Потом еще одна вот такая пряжечка маленькая. Не знаю, советская, не советская. Такая мощненькая, прикольно, потому что, бачите, и патинка есть. Непоганая такая. Так, потом, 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 потом. Колечко, колечко, таке колечко. Не знаю на кого воно. Дуже тоненьке. Ще одна пугічка. З вушком, але така без надписи. Кусочок крестика. Був гарний, мабуть, штурвальчик, ну якби би його трактор. Тютю, тютю. -тю. Не встиг я пробачте. Я не можу вспети везде. Хі -хі. Так, Сережка, отака. дуже была файна раньше такие модні ходили. Ш. вот так вот так гвоздик латунный тоже часто находка думаю украшалка может даже для кожи была кожа какая-то там упряж или кто знает Ш -ш -ш. так и стекалога вот такая вот типа крышечка поняли вы от ну кто знает что тут было Наверное, другая сторона и фотография там, наверное, была что-то такое. И подвесочка такая на шию. Я так подозреваю. Зелена, с гарной патиной, я не знаю, какие века, года. Так, далее, пошли по монеткам. У нас три с половиной советика и четыре с половиной царика. Вот так, советик раз. Вот так, советик у нас какой? 32 год. Два. И вот так советик 39-й год 3. И пол советика. Потому что вот пол копейки. 27-й опять та елки. 27-й год уже полно. И он уже пол царика, потому что на царской заготовке штампованный медная монета. Так, по царикам пришли. Копейка. Гарно, дуже копейка. Еще одна копейка. Тоже будет гарна, наверное, после чистки. Ще одна кто? Угадали, копейка. Их тоже тут у нас, а? Ну, может, даже две копейки. Кто его знает? Может, может, даже две. Не знаю. И, наверное, самая гарная моя сегодня знахідка это вот эта вот пулька отливная половинка. Другой я не нашел. Ну, и цятика, я не знаю. Такая она... Ну, блин. Блин. А как померять? Вы не знаете? Сейчас <связывая> <связывая> одну секундочку. О, нашел. Что я нашел? Я нашел инструмент. Я же вообще мастер инструментальщик. Вот. Так, и кто у нас тут? И у нас 16 миллиметров на минуточку. Вот такая пулька. Это уже вам не фигня какая-то. 16 миллиметров мне каждый ствол залезет. По идее, да, то период. Такую хрен. Ну или это, ну вряд ли отливлялись, типа шрапнель для снарядов. Ты задолбешься каждую отдельно отливать. Я думаю, была бы я то здорово. Ну, в общем, ось така штука. Не знаю. Ценная, не цінная. По-любому дуже це. Так, все, всім до зустрічі. Будемо шукати ми свій рижик. А скільки ж? Скільки ж я, блін, копаю, а? Скільки ж я копаю? Ось теж на Фейсбуці є фотка, де я почав. Ось така фотка у в мене там. Блін. Ага, це мой макро. Сейчас я вийду з макро. Так, залазимо к себе фото. Мои фото, или альбом, или кто тут, как? Не знаю, мои фото, наверное, да? Так. Бачите, как тут. Рыбка из нахидки. А где тоже уже они начинаются. Вон, Фортуна. все Оце з нею находки, між прочим, з фортуною. Чесно, чесно. Так, де вона? А, бачите, це моя нога. Прикольно. Термінатор. Так, відвлеклися. Ага, одна рибка пішла. О! Оце фотографія. Тільки як узнать, коли я її... 30-20 е е Ну да, тридцатое марта, двадцатый год. Та ну шо, я только пять лет копаю, чешу. Чишо. Да, да, я только пять лет копаю. Так что до моего полевого рыжика осталось всего лишь 10 лет. Так, ладно, все, отвлеклись. Всем до зустречи. Наверное, в полях, або лесах. Хотя можно где-то и на пляжике повыделываться. Типа, ну, честно, вряд ли я там что нибудь найду. Вот, вот такие дела. Все, всем до зустречи.